yanında bir sabit, yan terezzə qarşısında ertəngi dərsin qarı. Şın küngel bilen okuyur, kat kat aytıp her sözün. И матур тел, әткәмен кәмнең теле. Родной язык, святой язык, отца и матери язык. Качая колыбель, тебя мне в песне открывала мать. Жил-был мальчик, круглый сирота. Звали его Апуш, Габдулла. Теперь этот аул называют его именем — Тукай-Кырлай. Есть аул вблизи Казани по названию Кырлай. Хоть я родом не оттуда, но любовь к нему хранил. На земле его работал, сеял, жал и боронил. Очень мало осталось их сверстников поэта. Родная деревня Тукая. Авылыбызның ямен, суы тәмен біләм. Шуңа күрә сөям, җаным тәнем белән. Помню ту деревню, помню ключ живой. Вкус воды я помню, чистой. Может быть, мало суждено судьбой претерпеть мне в мире темен жребий мой. Только где б не был, что б ни делал я, в памяти бессмертен будет край родной. Этот тополь стоял у дома, где жил будущий поэт. Далекое время оживает в памяти. Сколько невзгод испытал мой народ, сколько он плакал глухими ночами. За душу песня берет, падают звуки слезами. Льется и льется певучая речь, сердце народа в музыке бьется. Все, что сумели столетия сберечь, льется из сердца, от сердца поется. Наступил
1905 год. Сегодня вражьей силе уступить нельзя. Сегодня мы равны богатырям, друзья. Ты горе и печаль перенесешь, поэт, ведь море без волны, без бурь сыскать нельзя. Певучая, как хороша, как ты ясна, Казань, приют отцов, приют наук, страстей, труда, Казань. Казань. Такой увидел ее поэт, приехав из Уральска, где он учился. Тукай встречается с самыми передовыми людьми своего народа того времени, с драматургом Галиаскаром Камалом, с поэтом Дардмандом, критиком и писателем Фатыхом Амирханом, поэтом Сагим Рамиевым, прозаиком Галимджаном Рахимовым, писателем Гафуром Кулахметовым, революционером-ленинцем Хусейном Ямашевым. Көч белән бергә гүзәллекне җыйган диңгез кеби, ул иде олуг вә кул җитмәс кеше йолдыз кеби. Свободы гордые умы, всем павшим благодарны мы, восставшим против зла и тьмы. О, перо, пусть горе сгинет, презирай обиды глупых, презирай проклятие их, думай о народном благе, думай о друзьях своих. Среди десятков национальных газет и журналов, рожденных революцией, Тукай выбрал как трибуну именно эти: Аль-Ислах, Аль-Гаср Аль-Джадид, Урал, Яшин, Щукыш, Ялт-Юлт, Новое время, Сознание, Молния, Молот, Огни и другие близкие народу издания. В них в полную силу звучат стихи поэта-демократа Тукая. Стрелы его сатиры направлены против черносотенных правителей, татарских реакционеров, сеявших религиозный и националистический дурман. «Сын человеческий, страшась гляди, здесь ад, здесь смерть, сюда не подходи. Без жертв и без борьбы не оживить народа, хоть тысячи молитв бессмысленных прочти». В его книгах живет целый мир образов. Они пришли из сказок детства. Все, что успел он увидеть за 27 лет жизни. Скопище фанатизма, невежества, злобного гонения на правду клеймит он в своих стихах. Сегодня его читают на всех языках народов нашей советской страны. Его поэзия звучит на английском, немецком, французском, арабском. Многие поэты Востока по праву считают его своим учителем. Тура Тукай, прямой Тукай в народе. Эти фотографии сняты за день до его смерти.
На сердце горько, и горчит порой строка, подчас напоминает хлеб сырой строка. И Пушкин, и Лермонтов мой лучший образец. К вершинам этих гор взбирается певец. Достигнем цели. Путь короче с каждым днем. Проснутся чувства, вспыхнет пепел мой огнем. Невежество нас окружила тьма. Здесь правит низость, сводит нас с ума. Сорокоглавый скорпион она, повсюду исторгает стон она. С дороги сбились, заблудились мы, нет края и конца у этой тьмы. Солнце науки и мудрости с запада ныне взошло. Время тебе подниматься, родного Востока народ. Долой, святоши, прочь муллы, всех паразитов сбить пора. Всевышний, золото земли ее жалея убери, то зло, что опаляет мир, сгорая, тлея, убери. Мир справится с любой бедой, опасен нам лишь желтый лик червонца в суете земной. Днем и ночью, в горе, в счастье, я с тобой, родной народ. Я здоров твоим здоровьем, твой недуг меня гнетет. Ты венец всего земного, ты святая всех святых. Нам предлагают подлецы, мы слышим черный их совет. К султану вы должны уйти, а здесь для вас свободы нет. Мы не уйдем туда. Уйти не могут города и реки. Здесь пережитые века пребудут с нами. Здесь навеки. Здесь родились мы, здесь росли. Вот здесь мы встретим смертный час. Вот с этой русскою землей сама судьба связала нас. Прочь, твари низкие, не вам смутить мечты святые. К единой цели мы идем, свободной мы хотим России. Люблю вас. Все надежды с вами слиты. Душа поэта к вам устремлена.
не зухала.